Если ваша машина зимой ворчит как старая бабка, причина почти всегда одна. Именно зимой пластик и резинки начинают дубеть. Отсюда скрипы буквально из каждого уголка. Решение нашлось в составе для обслуживания полярных станций. Китайцы адаптировали его в автомобильную смазку высочайшего качества. Достаточно обработать ею уплотнители, и она вернет эластичность, уберет скрипы и заедания. В итоге двери и багажник не примерзают. Утром все открывается с первого раза, без рывков и матерных слов. Пользуюсь ей уже 3 сезона, нашел за копейки на Озоне. Артикулом делюсь в канале по ссылке в описании профиля.